После того, как глава государства обратил внимание на проблему варварского опустошения розового водоема в Акмолинской области, принято решение придать озеру Кувейту статус особо охраняемой природной территории. Об этом сегодня сообщил глава Минэкологии Магзум Мирзагалиев. По его словам, в настоящее время возникла необходимость защитить водоем от тех, кто вывозит розовую соль и оставляет после себя горы мусора. Практика показала, что предпринятые прежде меры – это установка мобильных постов и шлагбаумов – не решают проблему. Поэтому в Минэкологии предложили два способа решения экологического вопроса. Первый – это, как мы уже говорили, через экологическое образование и усиление штрафов. И второе, с учетом уникальности этого озера, мы полагаем необходимым придать ему статус особо охраняемой природной территории для того, чтобы на него распространялся уже соответствующий ограничительный режим. Между тем, в разных регионах Казахстана построят 6 мусоросжигающих заводов, сообщил министр. По его данным, в стране низкая доля переработки отходов, которая составляет всего 15%. Согласно концепции зеленой экономики, мы должны довести этот показатель до 40% к 2030 году. Однако сегодня тарифы на вывоз мусора в Казахстане низкие и не учитывают затраты на переработку и утилизацию твердых бытовых отходов. Поэтому частным инвесторам идти в эту отрасль невыгодно. Технология Waste to Energy как раз таки может заинтересовать частных инвесторов. Потому что в результате сжигания мусора производится электроэнергия и продается в общую электрическую сеть.